Друзья, всем привет! Снимаю обзор гостиной в ЖК Терра. Зона прихожей у нас керамогранит с теплым полом. Дальше вся квартира кварц-винил. Стены все под покраску. С одной стороны молдинги, с другой ТВ-зона. Панель под керамогранит и 3D панели под покраску. Плинтус скрытого монтажа с подсветкой. Дизайнерский радиатор. Потолок натяжной, с трековым освещением. И в дальнейшем здесь у нас будет стеклянная перегородка, разделяющая коридор и гостиную.